Могли бы вы пояснить, почему нужно голосовать за партию Акжол, если мы ей не верим? Она такая же, как Нур-Отан. Акжол – это который слезу пустил, предлагал строить жилье для людей с туалетами на улице. Вы призывали голосовать за Акжол, но теперь говорите, что у нас нет оппозиции. Или у вас идея через Акжол свергнуть нынешний режим, а далее убрать его с арены и потом вернуть власть народу? Спасибо за вопрос. Да, действительно, сегодня многих интересует, почему нужно голосовать за партию Акжол, и что это за партия Акжол, и почему именно сегодня ДВК призывает избирателей голосовать за эту партию. И я высказался в своем видеообращении за то, чтобы избиратели голосовали за партию Акжол. Если посмотреть историю партии Акжол, она исходит, конечно, из образования движения ДВК, Демократический выбор Казахстана, а когда власти создали условия невыносимые и, грубо говоря, разогнали Демократический выбор Казахстана, движение, то лидеры этого движения создали партию, ушли в эту партию Акжол. Но власти поступили в тот момент, как обычно они поступают, по принципу Назарбаевскому: разделяй и властвуй. Они постарались внести в раскол действия этой партии для того, чтобы убрать оппозиционную партию с политической жизни Казахстана. И было создано две партии: Акжол и настоящий Акжол, чтобы люди понимали, что в Акжоле есть предатели, те, которые выставлены властью для раскола партии, а в настоящем Акжоле это есть те настоящие выходцы из ДВК, которые находятся в оппозиции. Но в дальнейшем настоящий Акжол был точно так же разогнан властью, и осталась партия Акжол, которая лейбл оппозиционной партии забрала к себе. И вот на сегодня есть партия Акжол, та, которая была создана таким образом, как бы оппозиционная партия с таким названием оппозиционной партии. Почему сегодня Демвыбор Казахстана, и я поддержал это решение Демократического выбора Казахстана голосовать за партию Акжол? Потому что сегодня допущено на выборы только 6 партий. Мы их уже называли. Это Нур-Отан, это Акжол, это Аул, это Адал, это ОСДП. И первоначальный вариант, вы помните, было то, что Демвыбор агитировал избирателей голосовать за партию ОСДП. Но эта партия сразу подняла руки вверх и сказала, что все, мы снимаем себя с выборов и так далее. То есть партия ушла сразу в сторону. Оставались партии Акжол, Адал, Аул. Но Адал, как мы говорили, это партия Тимура Кулебаева. Акжол – это партия, которую сегодня возглавляет Азат Перуашев. Аул – это вообще практически не слышно этой партии, никто ее даже и толком не знает, есть ли эта партия сейчас или нет партии сейчас. И тогда Демократический выбор Казахстана повернул свой взгляд на партию Акжол для того, чтобы противостоять через партию Акжол правящей партии Нур-Отан. Акжол партия на сегодня это, будем говорить так, лживая оппозиционная партия, которая, в общем-то, была создана по заданию Нурсултана Назарбаева, точно так же, как и Народная партия коммунистов, которую Косарев тогда возглавил, выделился якобы с помпой из коммунистической партии, предал своих соратников и создал проназарбаевскую партию народных коммунистов вместе с Акжол.
И вот мы видим, что последние выборы, эти две партии создают иллюзию многопартийности в парламенте и, естественно, обманывают общественность мировую о том, что у нас есть многопартийность и несколько партий представлены в парламенте, хотя это все пропрезидентские партии, все три партии пропрезидентские. Поэтому, учитывая то, что эта партия зарегистрирована, Акжол, и чем больше людей подаст свои голоса за партию Акжол, и она опередит партию Нур-Отан, это главная задача на этих выборах 10 января, для того, чтобы партия Акжол победила партию Нур-Отан, а Нур-Отан и вся, будем говорить, рать, начиная от Центра избиркома, который возглавляет родственник Нурсултана Назарбаева, сват Дариги Назарбаевой, начиная с руководителя этого Центра избиркома и до конца всех участковых избирательных комиссий будут стараться сфальсифицировать эти выборы, подачу голосов, повернуть в сторону Нур-Отан. И вот главная фишка в этом предложении «Выбор Казахстана», чтобы именно допустили вот такой промах власти и Центр избирком и начали фальсифицировать выборы в пользу Нур-Отана. И вот в этот момент происходит народный гнев, взрыв избирателей, и таким образом запланирована, будем говорить, тихая бархатная революция, и партия Нур-Отан уходит с политической арены, и дальнейшие все дела, я думаю, очень хорошо расписал руководитель ДВК Мухтар Аблязов, поэтому я не буду туда вмешиваться, что-либо добавлять, потому что там все очень четко и ясно сказано, что необходимо делать. Единственное, хотел бы я остановиться и на лидере партии Акжол Азат Перуашев. Это, как вы пишете в своем вопросе, тот, который слезу пустил, когда Шал ушел с должности президента, или тот, который призывал строить жилье для людей в Казахстане, для жителей Казахстана с туалетами на улице. Да, вы правильно спрашиваете, это именно тот человек. Это, в моем понимании, политический перевертыш. Он одно время работал с евразийцами, это олигархи, одна из олигархических групп, созданных Нурсултаном Назарбаевым, которая создала гражданскую партию. Вот Перуашев возглавлял эту гражданскую партию. Но когда возник конфликт между партиями Нур-Отан и партией Асар, вот тогда Назарбаев дал поручение своим руководителям администрации произвести слияние политических партий. И вы помните, партия Асар влилась в Нур-Отан, и партия гражданская влилась в Нур-Отан в конечном итоге. То есть те партии, которые были пропрезидентские, они влились все в партию Нур-Отан. И Перуашев перешел в партию Нур-Отан и до последнего дня работал в Нур-Отане. И совершенно неожиданно, буквально за одну ночь, вдруг Перуашев появляется в партии Акжол и начинает возглавлять эту партию. Он себя позиционирует, свою партию, как партия оппозиционного толка, правящей партии в парламенте. Я потом немножко позднее остановлюсь, как он использовал это лживое заявление, что он является оппозиционной партией в парламенте, правящей партией. Что за личность этот Перуашев? Когда в 1999 году, в декабре, мы избирали впервые президента Республики Казахстан всенародным голосованием, и с вокзала, железнодорожного вокзала Алматы-2 отправился по всему Казахстану агитационный поезд с включением туда
выдающихся деятелей эстрады, искусства, уважаемых людей, молодых ребят, для того, чтобы эти люди пропагандировали нашего президента и призывали голосовать за Нурсултана Назарбаева на выборах президента. И в составе этой делегации выехал тоже господин Первашев, господин в кавычках. И этот поезд проехал весь Казахстан со своими агитационными вещами и вернулся на станцию Алма-Ата-2. Вдруг мне звонит начальник ГУВД и говорит, здесь один молодой человек, представляется, что он из агитационного поезда, он по пояс голый, бегает по станции Алма-Ата-2 и, значит, нарушает общественный порядок. Я говорю, ну если нарушает общественный порядок, то вы его призовите к порядку, заберите его и приведите в соответствие, как положено. Они говорят, что он представляется чуть ли не доверенным лицом Нурсултана Назарбаева. Тогда я спросил, а кто это такой? Мне говорят, это Первашев. Оказалось, потом на проверку, когда ГУВДшники его забрали, оказалось на проверку, что он приставал к какой-то женщине на вокзале. Но этот вопрос потом утрясали его патроны из гражданской партии олигархи Евразийской группы. Это я просто хочу подчеркнуть его личностные качества. А следующее его качество как лидера партии Акжол проявились здесь, в Женеве, в Швейцарии. Когда, получив задание президента Назарбаева, он в составе делегации партии Акжол приехал в Женеву, в Швейцарию, представился в парламенте, что он является руководителем партии, которая находится в оппозиции правящей партии. И это вызвало, конечно, интерес у депутатов парламента швейцарского. И в дальнейшей беседе, разговоре, значит, он начал уговаривать депутатов парламента выступить с депутатским запросом для того, чтобы парламент сделал запрос в миграционный департамент, почему Храпунов до сих пор преступник из Казахстана живет здесь и до сих пор не депортирован в Казахстан, поскольку правительство Казахстана обратилось за правовой помощью и просило обеспечить депортацию Храпунова в Казахстан. И удалось Первашеву уговорить, значит, депутата парламента, и должен был быть запрос, но этот вопрос получил мощную огласку, и очень большой резонанс был, вплоть до парламентского кризиса, чуть не состоялся парламентский кризис. И самое, что интересное, средства массовой информации написали, что Первашев заплатил за это определенную сумму денег. Но когда вопрос сорвался и депутатского запроса не было направлено, в связи с тем, что вся ситуация была обнародована, это был 2011 год, и вся эта ситуация была обнародована в средствах массовой информации Женевы, Швейцарии, то Первашев и его сподвижники начали требовать эти деньги назад, поскольку сделка не состоялась. Это подчеркивает его не только как человека, но и как лживого лидера лживой партии. И очень приятно, что депутаты парламента Швейцарии поняли, кто такой Первашев, что за партия Акжол. И, естественно, такого депутатского запроса послано не было. Хотя были депутаты, которые, в общем-то, выступили на парламенте с таким пожеланием. Поэтому у меня остается одно, и хотел бы еще добавить, что вот в этом вопросе прозвучало еще то, что
наша идея за счет этой партии Акжол, значит, свергнуть Нур-Отан, а затем и убрать эту партию Акжол с политического Олимпа и уже передать власть народу Казахстана. Но я думаю, что через такие многоходовки, конечно же, идти не нужно. В этой ситуации необходимо голоса свои отдать за партию Акжол. И когда власть почувствует, что партия Акжол выигрывает на этих выборах и будет фальсифицировать эти выборы, а как они могут фальсифицировать? Только каким-то массовым вбросом бюллетеней в пользу партии Нур-Отан. И в этот момент избиратели должны сказать свое «нет» фальсификации этих выборов и добиться ухода с политической борьбы партии Нур-Отан. А если партия Нур-Отан исчезает с политической борьбы, то и парламент, естественно, будет совершенно другой, даже если не получится, а я уверен, что получится свергнуть этот режим в этот момент времени, и все встанет на свои места, и народ будет строить совершенно другое государство на обломках нурсияния. И надеюсь, что это будет положительным эффектом для всех граждан Казахстана, для всех жителей Казахстана, для всех избирателей Казахстана. И, наконец-то, можно будет построить именно то государство, которое будет в первую очередь болеть за жителей Казахстана, создавать условия для нормальной деятельности, функционирования государства и использования максимально для пользы, для повышения благосостояния и укрепления нашей государственности всех финансовых ресурсов, которые сегодня утекают за границу. И Назарбаев, его компания, его клика, я так называю их, по-другому назвать не могу, они сегодня деньги выводят за пределы Казахстана, покупают виллы. Недавно было опубликовано в средствах массовой информации тот список недвижимости и стоимость этой недвижимости за рубежом. Это же наши с вами деньги через эти офшорные компании, подставные назарбаевские компании, такие как Казминерал или Казмыс, которая называлась раньше, Казцинк или Евразийская группа. И эти деньги все оседают за рубежом и работают на другие государства. На Казахстан они совершенно не работают. И поэтому я надеюсь, что вот эта находка, я бы сказал, демократического выбора Казахстана через партию Акжол свергнуть партию Нур-Отан и таким самым решить все насущные вопросы граждан Казахстана и нашего государства. Спасибо.